Складной нож Victorinox Picnicker – полноразмерный легкий нож с необходимым набором инструментов для вылазок на природу. Его длина в сложенном состоянии составляет 111 мм, а вес порядка 70 грамм. Основное лезвие из высококачественной нержавеющей стали оснащено фиксатором, который предотвратит от самопроизвольного складывания. Чтобы сложить клинок, необходимо потянуть клавишу на себя. Также стоит обратить внимание на рукоять. Она имеет эргономичную форму и шероховатые накладки, что в значительной мере повышает удобство в использовании и надежность хвата. Далее две открывалки. Для консервных банок с плоской отверткой на конце и для бутылок с большой плоской отверткой и пазом для снятия изоляции с проводов. С оборотной стороны штопор для винных бутылок и шило с ушком для шитья. В боковых накладках пинцет и пластиковая зубочистка. Victorinox Picnicker – универсальный многофункциональный нож, который станет незаменимым как в вопросах быта, так и в полевых условиях.